знает, что пока медведица кормит детенышей, она не готова к брачным играм. Но если медведь найдет и убьет детенышей, он получит свой шанс на размножение. Самка будет защищать детенышей даже ценой собственной жизни. Но сегодня, заметив приближающегося самца, она предпочла отступить, не вступая в бой. Она уводит детенышей в лес, чтобы спрятаться там.